Здравствуйте всем, друзья! Я никуда не потерялся. Были обстоятельства, не было времени снимать. И, короче, вот красный, у него почти отрыгнула турбина. Непонятно что, свистит, гудит, воет, но едет. И давляк прям хороший, 2,3 давит. Вот сейчас будем разбирать, снимать турбо, чистить геометрию, ну и смотреть. Если турбине хана, то будем, соответственно, заказывать другую и менять. Я тут, конечно, уже немножко подразобрал, повытаскивал все, поснимал. Хотел снимать через низ, как многие это пишут, что снимаем полуось. Снимаем привод и, короче, все, турбина у нас вылетает через низ. Но у меня интересный вариант, у меня полноприводный вариант, и поэтому там висит раздатка, и полдня я потратил на то, чтобы прийти к такому тупику. Вот. Интересный, конечно, момент в том, когда я снял впускной патрубок, идущий от фильтра. Потрогал я, насколько смог, крыльчатку турбины, вал сам, и никаких люфтов, ничего я не увидел, но может из-за того, что это просто плохой доступ. В общем, в любом случае буду снимать, разбирать, смотреть. Если есть люфты, то на помойку. Если люфтов нет, то получается, что я просто так ее снял. Ну, как бы не просто так, заодно сейчас геометрию всю почистим. Приведем все в порядок, помоем. И будем искать далее, что у меня визжит и свистит. Конечно, были у меня предположения, что у меня где-то не герметичная система сама, но не герметична она может быть снизу, там есть потеки масла, о чем говорит, что, наверное, турбине все-таки хана, как мы можем наблюдать. Вот. Но под вопросом у меня еще вот этот товарищ, который стоит, там нет прокладки, и, как мы видим, у нас маслице здесь. Может и такой вариант быть, что у меня там просто плохо держит сам клапан. И его либо глушить, там снизу этот клапанок просто пластиночкой, потому что у меня не заглушено. Вот. Либо его выкидываем и ставим проставку. Ну что, ребятки, снял я турбину. В принципе, ничего сложного. Сейчас покажу. Вот она, и нет турбинки. Потому что она вот снимала ее не зря. Во-первых, у меня очень туго ходит шток вакуумника. И у меня очень большой люфт. Короче, здесь я уже химозой залил все. Будем разбираться дальше. Всем огромное спасибо за просмотр. Ну, в принципе, дальше будет вторая серия по установке.